Поставьте лайк этому видео, если вам понравится мой контент, и подпишитесь на канал. Я из России. Не, ну я понял, откуда именно. Город Вологда. Понял. Я родом из России, но с детства живу в Украине. Родом из Хакасии, живу в Донецкой области, город Краматорск, Донбасс. Алмаз меня зовут. Как? Алмаз. Ас. Алмаз, алмаз. Алмаз. Алмаз это такой камень. Это... Алмаз такой твердый камень. Ну, камень, но это имя мое, алмаз. Вас как зовут? Лев. Понял, понял. Ну, что обсудим, задавайте вопросы. Как закончить войну России с Украиной? Ну, чтобы Россия вывела войска из Украины, и все, в принципе, никакой войны не будет. Так не выведет? Ну, так война будет продолжаться. Дукель. Что вы говорите? Я спрашиваю, до куда будет продолжаться-то? Ну, до последнего раз. На территории Украины. Да кто победит? Украина. Украинский народ. А в чем заключается победа? Полная динозавра российской армии на территории Украины. Ну так, <laughs> так... Россия не, не сдастся, себе никогда. А что, в России кто-то будет спрашивать? Херсон, когда освобождали, никто и России не задавал вопрос. Сдается она или нет. У них командные пункты, логистику, ПВО. И все, и зашли в целый город. Херсон, -то от, от кого освобождали? От россиян. А это же ваш город? Правильно. Он находился под российской около 8 месяцев. Вот его и освободили. А освободили это от кого? От россиян. Хорошо, хорошо, понял. Так это же украинская земля. Ее же б... Бом... Все электростанции. Вам -то это нравится, что ли? Так мы и делаем все, чтобы это закончилось. Чтобы это не продолжалось все время. Вам, когда, смотрите, дедушка, когда вам перелетает там в Краснодарский край, в Курскую, Брянскую область, в Новгородскую, в там, Тульскую, в Омскую. Везде, когда вам прилетает, вам нравится? В Омскую-то прилетало, что ли? Ну, не знаю, там прилетало, не прилетало, уже там около 10 областей, этот, куда прилетало по НПЗ. Вот, вам нравится это? Ко мне так не прилетало. Ну, пускай к вам не прилетало, а в общем, когда прилетает вот, в другие области, вам нравится? Я не знаю, ко мне не прилетало. Ну вот, видите, задайте вопрос белгородчанам. Они вам скажут, что им не нравится. Не нравится? Наверное. Вот нам не нравится, поэтому мы делаем все, чтобы это закончилось чем побыстрее. Хорошо, согласен. Надо решать вопрос на этом уровне дипломатическом. Украина пыталась 8 лет с Россией говорить, просила, чтобы Россия э, вышла полностью из Крыма, чтобы Россия вывела свои гибридные войска из Донецкой и Луганской области. 8 лет. Украина даже не, на, не начинала там э, наступление на Крым ни в коем случае. Была линия разграничения над территории Донецкой и Луганской области. Вот. Все произошло 24 февраля, когда ваш вот дал указание на Украину. Украина была восемь 8 лет. Я на Донбассе живу, город Краматорск. Ну, Но... И ко мне в апреле 2014 года пришли ваши гибридные войска. В соседний город Стрелков Игорь Гиркин пришел со своим подразделением, а в мой город Бабай также гражданин Российской Федерации пришел. У меня в Донецке родственники, их было 8 лет украинцы. Если бы украинцы 8 лет бом... бас, точнее Донецк, он бы выглядел... Не, его бы не было. Его бы даже не можно было бы сравнить с Мариуполем. Вы видели, как Россия бы бом... бом... вместе с Мариуполем, что она с ним сделала? Или как Бахмут, Авдеевку, Маринку, Попасную, Севердонецк. Видели, что с этими городами произошло в течение нескольких месяцев. Вот если бы Украина 8 лет б... они бы так выглядели. Не видел, не видел. А, так посмотрите, это сейчас все доступно. Открывайте Google или Яндекс карты, выбирайте город Мариуполь, выбирайте 22-23 год и увидите последствия российского автомобиля. Возьмите Киевскую область, Черниговскую, Сумскую, Харковскую, Херсонскую, Николаевскую, Запорожскую, Донецкую, Луганскую. Посмотрите, что вы делаете с территорией Украины, когда кабами засыпаете и другой артиллерией, и другой техникой. Ой, так началось то с чего? С того, что Российская Федерация вторглась в Украину 20 февраля 2014 года. Начало автономной республики Крым и почему не началась война на границе России и Донецка, Донбасса? Как это не началась война? Не понял. Ну, не началась. В смысле не началась? В каком году? В 2014 году. А Украина что? Собиралась воевать с кем? Ну если Россия ввела войска на Донбасс, так почему Р Украина не начала войну-то с Россией? Так начались же боевые действия. Продолжались около пяти месяцев, пока Минские соглашения не были подписаны. От... Украина что, готовилась к нападению России? Это ж не происходит в один день. Россия спланировали, спланировала военную операцию на территории Украины. Это многолетний план. Это не сделалось вот так вот в течение дня, где сказали, вот вы едете в этот город, а вы в этот, вы делаете то, а вы то. Нет, это все подготавливалось. Лишь че? Ну, что? Да я вам и отвечаю. Если бы Российская Федерация не вторглась в Украину, не было бы и войны. Спрашиваю, почему не началась война на границе России и Донбасса? Ну как же не началась? Война началась на территории Донецкой области и Луганской области в Украине, когда российские войска продвинулись дальше. В Украине, в Украине, во-первых, на те времена не было возможности защищаться, потому что не было сильной армии, а во-вторых, откуда Украина знала о том, что Российская Федерация сейчас захочет на Дайте мне ответ на мой вопрос. Откуда Украине было знать, что вы хотите на нас напасть? Не перебивай, не перебивай. Если Россия нападает на соседнее государство, должна была начаться война на границе России и Донбасса. Почему на границе? Как вы это себе представляете, на границе? Ну как, есть граница Украины, есть граница России, правильно? Еще раз вам говорю, откуда Украина знала, что в этот день Россия Возьмет БТР, возьмет танк, артиллерию, авиацию и поедет воевать против украинцев. Откуда вам? не перебивай меня, какая. Вы мне задаете вопрос, я вам отвечаю. Подожди, какая разница, знала, не знала, какая разница, есть граница, есть пограничники, есть вооруженные силы Украины, почему не началась война-то, почему? Еще раз вам отвечу, потому что вы, вы задаете вопрос, не перебивайте. Еще раз отвечу вам, в Украине не было информации о том, что Российская Федерация собирается в этот день нападать вследствие чего разные ваши подразделения, которые готовились очень давно, начали эту войну изнутри города. Так как российские спецслужбы находились на территории Украины и находятся по сегодняшний день. Давным-давно. Да ради бога, пусть находятся, и ваши находятся, и наши Вот я наход... вам и отвечаю, почему это произошло, потому что Россия взяла и напала на Украину. Должна была начаться война на границе России. Еще раз вам повторюсь, что в Украине не было информации о том, что Россия готовится на Украину. Вот, я же вам уже ответил. Какая разница-то? Должна была начаться война. Война и началась, еще раз вам говорю, но не на границе, что вы не понимаете? что Донбасс запустил российские войска добровольно. Неужели вы это не понимаете? Я живу на Донбассе, никого я не запускал. Что вы не... Ни... Да они зашли беспрепятственно на Донбасс. Еще раз вам повторюсь, пограничники не стоят полностью по на всей территории приграничной. Есть блокпост, где они стоят, дедушка. На блокпостах. Если войска заезжают через леса, и их никто не сумел обнаружить, это означает, что они при прошли границу, и война не началась на границе, а началась где-то дальше. Почему не стоят на границе пограничники? -то? Так еще раз вам говорю, пограничники стоят на блокпостах, на пропускных пунктах. Они не сидят на стульчику в лесу. Не существует понятия, что на каждый метр Э, границы сидит один военнослужащий на стульчик и ждет, когда ж там придет Россия. А, охраняй, а свою границу тогда. А почему тогда на территории Белгородской области заходили вот войска в прошлом году? И че? А как это и чё? Зашли в одну, на, один населенный пункт, в другой, третий, четвертый. Прошли в вглубь Российской Федерации аж на 7 километров. А почему же война не началась на границе, дедушка? Началась, Не, на... Не началась она на границе, все началось сперва с пропускного пункта на границе, где ребята приехали, одного ли? было лишь два человека, и они поехали дальше. Не надо мне врать, Дедушка, и еще раз вам говорю и повторюсь вам еще раз: в прошлом году, когда войска заходили, вот, все это произошло сперва на границе, но там было два человека, один... И они дальше прошли. Или вам подождите, или, возможно, вам пример привести. А почему чувака Ваш нашли в большущий город без сопротивления? Не, я не знаю... про Подождите, да... Я не, не, тебе... не, не. Если вы не понимаете, почему война не произошла на границе, я должен до вас... Достучаться да с аналогией. Аналогию в Белгородской области вы не поняли. Тогда аналогия чуваковала. Каким образом они зашли в город Миллионник и полностью его захватили? За несколько часов, за один день. Кто, кто, чувака, кто? В... Я не знаю, где, где, какое вы захватили? Ой, Я а что а случилось? Пластинка. Или вы были не подготовлены? Аналогия, дедушка, в течение нескольких часов. Там 7 тысяч военнослужащих сумели полностью зайти и захватить город Ростов, город Миллионник, пойти колонной в сторону Воронежа, Белгорода и в сторону Москвы. И почему-то война не началась на границе, дедушка. Она не началась. Они зашли в город Миллионник и захватили его. И где они сейчас? Там же, где и российская армия. Вот, под вы аналогию поняли, почему война не началась на границе? Подожди, нет, нет, не, не понял. Еще Я... раз тогда задам вам вопрос. Почему чувакова... Прошли границу с территории Донецкой области, прошли Ростовскую область. Взяли на границе 37 пограничников Российской Федерации. В... Дальше проехали в сторону Ростова. Полностью его захватили. Все это происходило в течение нескольких часов, за полдня они сумели город-миллионник захватить. Почему война не началась на границе? Вопрос-ответ. Ты часто восстановилась все? Я вопрос задаю, почему война не началась на границе? На границе. На какой границе? Это российская граница. На границе между Донецкой областью и Ростовской областью. Так это российская граница. Еще раз задаю вам вопрос. На территории Донецкой и Луганской области стоит большущий пропускной пункт. Почему всех тех, которые находились на КПП, их взяли в... 37 человек ваших пограничников, и эта армия пошла в сторону Ростова. Почему война не началась на границе? Началась. Не началась. Зачем? Не было боевых действий там. Да. Как, как не было-то? Всех их... 37 человек. Не, дедушка. Сперва они из Донецкой области на технике поехали в сторону Ростовской области. На границе 37 ваших пограничников попали. Эта колонна большущая поехала в сторону Ростова и его захватила. А вопрос теперь следующий. Почему на территории, на границе между Донецкой и Ростовской областью началась война? Началась их всех. Если они в, Бел... в Ростове находились свыше... Э, почти два дня, после чего поехали на Москву, зачем им? Сейчас-то где они все? Еще всех? раз задаю вопрос, почему война на границе не началась? Началась? Не началась, не нужно. Да как, всех? Всех? всех... Еще раз, дедушка, никаких боевых действий на границе не было, все пограничники, 37 человек сдались. Вопрос еще раз, почему война не началась на границе? Может испугались? Дедушка, вопрос: почему война не началась на границе? Так может испугались там? Дедушка, этом... но ну вы понимаете, что вот я вам привел аналогию, на которой вы вы пытаетесь все время уйти от темы, почему это, почему война не началась, и вы сразу переходите на тему, а где они сейчас? Вот, это называется аналогия, которая сломала. Я вам уже 10 раз повторил, почему война не началась на территории границы между Российской Федерацией и Украиной. Вы не понимали. Аналогию с Белгородской области вы не понимали. На Ростовской области пришлось вас уже хотя бы чуть-чуть. Нет, какая-то у вас неправильная это. Я не буду продолжать это типа. Я стучу, а вы не открываете. Давайте. Oh